Внимание! Эффективное упражнение от храпа. Одна из причин храпа – это повисшее мягкое небо, такая небная занавеска. Она висит как тряпочка. Ее нужно подкачать, накачать. Это мощная мышца. Поэтому каждый день, в любую свободную минуточку, пожалуйста, зевайте. Зевайте по-настоящему. Зевайте перед зеркалом, тяните ваше мягкое небо наверх. А потом зеваем с высунутым языком. Вытаскиваем язык целиком и полностью и зеваем с высунутым языком. Получилось? Гвоздь программы, мое самое любимое. Вот это самое эффективное. Занимайтесь, и будет вам счастье. Все самое главное и эффективное о голосе, речи и даже о храпе в моих каналах. Подписывайтесь.